So we have been looking at Tantra in more and more depth. Итак, мы говорили о тантре, рассматривая ее все более и более подробно. And we have seen that it refers to an everlasting continuum and also to a loom, the strings of a loom on which we can weave many things. Мы говорили о том, что слово «тантра» означает все время продолжающийся непрерывный поток, континуум и также нити на ткацком предельном станке. And we have seen that this everlasting continuum refers on the basis level to our Buddha nature factors. И этот непрерывно длящийся поток относится к нашим факторам природы Будды на уровне основы. These are the two networks of positive force and deep awareness. Это две системы положительной силы и глубокого осознавания. And the void nature of the mind. Пустотная природа нашего ума. And that these networks can be stimulated by some enlightening influence. Stimulated to grow. Тот факт, что эти две системы могут быть стимулированы к росту благодаря просветляющему влиянию. But when we do not have a dedication to enlightenment, so no bodhicitta, and when we don't have some understanding of voidness, then these networks are going to be functioning in a samsaric way under the influence of karma and give rise to uncontrollably recurring samsaric rebirth. Но если мы не посвящаем их эти две системы просветлению, если у нас нет бодхичитты, и также если у нас нет понимания пустотности, то под влиянием кармы эти две системы производит лишь сансару, то есть бесконтрольно повторяющееся перерождение. And this has been going on with no beginning, and we are tired of that already. It's really boring. Но это продолжается все без начала, и мы уже от этого устали, потому что это скучно. Goes over and over again. We get a limited body that is going to be subject to repeated birth, sickness, old age, and death. Потому что снова и снова у нас появляется это ограниченное тело, которое подвержено старению, болезням, смерти. Whatever happiness we experience is going to change. It's not going to last. It's never going to be enough. It's going to be frustrating. И все то обычное счастье, которое мы испытываем, оно приносит нам лишь неудовлетворенность. Оно не длится долго и не удовлетворяет нас полностью. So we can't really enjoy things thoroughly in a pure way. We're always worried that we're going to lose it. Мы не способны наслаждаться тем, что у нас есть, незагрязненным образом, потому что мы боимся, что потеряем то, чем мы обладаем. And you know, the food's going to make us fat, or the flowers are going to make us sneeze, or these sort of things. So it's not a very pure enjoyment. Мы едим и можем располнеть. Если мы нюхаем цветы, то можем начать чихать и так далее. То есть наше наслаждение, которое мы получаем от этих объектов, оно не слишком чистое. And our behavior is going to be compulsive. Under the influence of these disturbing emotions. Под влиянием этих беспокоящих эмоций наше поведение становится компульсивным. And the environment that we find ourselves in is going to be conducive not for positive behavior, but conducive for more confusion and difficulties. So this is really not very satisfying. А та среда, в которой мы находимся, совсем не вдохновляет нас на какие-то конструктивные действия, а напротив, провоцирует у нас больше заблуждений и вызывает трудности. Поэтому вся эта ситуация не очень счастливая. But if we follow the sutra path, as Buddha taught,
put in a great deal of effort in gaining all the realizations as outlined, not only in Lam Rim, but the graded stages, but mind training texts, and the extensive explanations of what we actually practice on the five paths. It's explained in the filigree or ornament of realizations of Isamaya Alankara. If we practice all of that over three countless eons, so that countless is just the largest number possible, so 3 zillion eons of building up more and more positive force, in other words, strengthening this network and gaining more and more deep awareness of voidness specifically, voidness of the 16 aspects of the Four Noble Truths, to be more specific, then we can attain enlightenment. Если мы следуем пути сутры, а именно тем учением, которое дал Будда на пути сутры, а именно этапом пути к просветлению Ламриму, или если мы практикуем тренировку ума и также различные уровни постижений, пять путей, как они описаны в Абхисамая Аламкаре, то есть украшению ornament of the clear realizations, of realizations. Just realizations. Украшение постижений. Если мы следуем этим практикам, прилагая усилия на протяжении трех неисчислимо долгих ионов или эпох, то есть исключительно долгих промежутков времени, то в этом случае мы можем достичь просветления, потому что все эти практики, которые мы столь долго практикуем, они позволяют нам накопить достаточно положительной силы и развить также систему глубокого осознавания. So instead of these two networks giving rise to samsaric rebirth, they will give rise to the enlightening bodies of a Buddha. Да, и в том числе мы развиваем постижение 16 аспектов четырех благородных истин, постигая пустотность и так далее. И все это приводит к тому, что наши факторы природы Будды, эти две системы и так далее, производят просветление вместо того, чтобы производить дальнейшую сансару. So, parallel to how these networks give rise or ripen into various aspects of a samsaric rebirth, they will give rise to parallel type of things as an enlightened being. So body, speech, and mind of a Buddha. Точно так же, как сейчас наши две системы производят сансару с различными ее аспектами. Если мы достигнем просветления, то эти две системы смогут произвести различные тела Будды, просветленные тело, речь и ум Будды, которые не ограничены. And instead of this unsatisfying type of happiness, we'll have blissful awareness. Вместо неудовлетворяющего счастья у нас будет блаженное осознавание. And instead of compulsive behavior, we will have enlightening activity or behavior, which is motivated purely by compassion and accompanied by wisdom. Вместо компульсивного поведения у нас будет поведение, основанное на сострадание, и мы будем помогать другим, и также в нашем поведении у нас будет мудрость. And we will create around us pure land, in the sense that everything will be conducive in our presence for others to make speedy progress on the path. И вокруг нас мы создадим чистую землю, чистое окружение. Другими словами, наше присутствие будет способствовать тому, чтобы другие в нашем окружении быстро продвигались по пути. And how will we be able to bring about that transformation so that these Buddha nature factors will give rise to enlightenment? Каким образом нам достичь этой трансформации, когда, чтобы наши факторы природы Будды привели нас к просветлению? Well, of course, we need the understanding of voidness,
that will abide and continue as our nature body. Нам нужно, разумеется, постижение пустотности, которое связано с этим постоянно присутствующим телом или телом природы. So that with the understanding of voidness, we fully understand dependent arising, and we understand all the various things that we need to do, the causes for being able to bring about the attainment of enlightenment as their result. Постигнув пустотность, мы будем осознавать, что между явлениями существует причинно-следственная связь, и мы будем знать, что если мы хотим достичь того или иного результата, нам нужны его причины. And we won't have any naivety about any of that. У нас не будет наивности по этому поводу. We will understand how it will all function, so that we have confidence in it. Мы будем понимать, каким образом все это работает, и у нас будет уверенность в этом. Understanding is not just so that we have, you know, some intellectual knowledge and, you know, how great I am because I know all the facts. That's not the point. With that understanding comes self-confidence. With self-confidence and trust in the path, we can put our hearts fully into it. Понимание — это не просто, когда мы поняли что-то на интеллектуальном уровне, а потом гордимся глубиной и обширностью своих познаний. Пониманию должна сопутствовать уверенность, убежденность. И тогда мы будем уверены в себе и сможем посвятить себя продвижению по пути. And, of course, we need bodhicitta. И также нам нужна, конечно, бодхичитта. We need to aim for our enlightenments, which have not yet happened, but which can happen on the basis of these Buddha nature factors. С которой мы стремимся к просветлению, которое пока еще не происходит, но которое может произойти на основании этих факторов природы Будды. Now, in order to focus on our not yet happening enlightenments, we need to have some object that represents it. Для того, чтобы сосредоточиться на нашем пока еще не случившемся просветлении, нам нужен какой-то объект, который бы символизировал это просветление. So there are many, many objects that we can use. И для этого можно использовать много разных объектов. We can use the visualized image of a Buddha, or more extensively, whole tree of objects of refuge, and focus on that with a combined refuge and bodhicitta. Мы можем визуализировать образ Будды или в более развернутой версии древо-прибежища и сосредотачиваться на этом объекте с чувством прибежища и с бодхичиттой. We can focus on the without something actually appearing, but in a little bit more what should we say? What's called an aimed type of way on the nature of the mind, pure nature of the mind, either only the deepest nature or both conventional and deepest nature of the mind, as we would do, let's say, in Mahamudra or Dzogchen type of practices, that represents our not yet happening enlightenment. So we can focus on that with bodhicitta. Точно так же мы можем сосредотачиваться с бодхичиттой на более глубоких уровнях нашего ума, и тогда мы в этом случае нам не нужен какой-то объект нашей медитации, это то, что называется медитация без объекта или без цели дословно, и в этом случае мы стараемся получить доступ к более глубоким уровням нашего ума, медитируя на природе ума на относительной или глубочайшей, как, например, это делается в системах Махамудры и Дзогчена. But if we look to Tantra, then we can focus on ourselves already in a form with all these characteristics of body, speech, mind, enlightening activity, blissful awareness, pure land, etc., as a Buddha figure. This is what we do in Tantra. В тантре мы представляем самих себя в образе Будды, что у нас уже есть тело, речь и ум Будды, также блаженное осознавание, просветляющая активность, чистое окружение. And this is something which can be generated from our
Buddha nature factors. И это то, что может получиться из наших факторов природы Будды. And it is very efficient because it is very similar to the result that we want to achieve, that we aim to achieve. Это очень эффективно, потому что то, что мы представляем, сходно с тем результатом, который мы стремимся достичь. And it is very efficient for many different reasons. Очень много причин, почему эти практики эффективны. For instance, if we look at an object for attaining single-minded concentration, what we would want to focus on, if we focus on our own ordinary bodies, for instance, then that's not a very stable object of focus, because our body is changing all the time. We get a pain in our knees, we get an itch, we feel hungry, all these sort of things are changing all the time. So the object for concentration and the object, the basis for focusing on the on voidness, if we're going to focus on the voidness of the body, is also going to be affected by that basis. So it's not very stable. Это очень эффективный метод, потому что если, например, мы стремимся достичь однонаправленного сосредоточения, выбрав в качестве объекта наше физическое тело, наше обычное тело, то проблема в том, что наше тело непостоянно, оно постоянно меняется. Во время медитации мы можем чувствовать боль в коленях, что-то у нас чешется, мы чувствуем голод. И из-за этого наша медитация тоже становится неустойчивой, ведь в конечном счете, достигнув сначала сосредоточения, нам потом нужно направить его на пустотность. Если объектом является наше тело, то, пытаясь осознать пустотность нашего тела, мы сталкиваемся с той проблемой, что само тело постоянно меняется, и этот объект неустойчив. So this is particularly significant when we are focusing on the voidness of the body, that the basis is changing all the time. And not only is it changing all the time with an itch and a pain in our knees, but also we tend to have all sorts of negative projections about our bodies. You know, that I'm fat, I'm old, I'm not pretty enough, all these sort of things, which also, in a sense, infect our meditation on voidness. Because obviously it's going to be conceptual to start with, so it's is going to be infected by these other concepts that we have about our body. И помимо того, что этот объект нестабилен, он постоянно меняется, да, наше тело постоянно меняется, у нас возникают болевые ощущения и так далее. Другая проблема в том, что у нас возникают разные концепции, связанные со своим телом. Мы можем думать, что мы слишком толстые, недостаточно красивые, старые и так далее. Какие бы концепции ни приходили в наш ум, нам на ум, они портят нашу медитацию, потому что наша цель сосредоточится на пустотности, и эти концепции нам мешают. Whereas when we focus on ourselves appearing in the form of one of these Buddha figures, these yidams, or deities, then this figure never changes. I mean, you can say that it is affected by causes and conditions, so it's an impermanent phenomenon in that sense, but it always remains the same. Если же мы представляем себя в виде образов Будд, в виде идамов или божеств, то в этом случае они, хотя они по-прежнему являются обусловленными явлениями, они подвержены влиянию причин и следствий, тем не менее они не меняются в том смысле, что они не стареют и так далее, и служат более устойчивой основой, опорой для нашего сосредоточения. So Chenrezig doesn't get an itch, Chenrezig doesn't get hungry, Chenrezig doesn't grow old, doesn't get fat, all of these sort of things. So when we focus on the voidness of the appearance of ourselves as Chenrezig, we have a very, very stable object to always come back to the same thing every time that we do the meditation, so that the basis for voidness doesn't change
in that sense. So it is more conducive for attaining perfect concentration. Если мы представляем себя в образе Чинридзика, например, то Чинридзик не испытывает голода, он не стареет, не болеет, у него ничего не болит и так далее. И поэтому это более устойчивая основа для нашей медитации в том смысле, что каждый раз, когда мы начинаем медитировать, мы снова возвращаемся к тому же самому образу. And when we speak about trying to get compassion and wisdom together in one moment of cognition, one type of cognition, then that's very difficult in terms of sutra. Также, с точки зрения в системе сутры, довольно трудно объединить в одном моменте познание и сострадание, и мудрость. Because compassion, or bodhicitta, compassion is focused on other suffering. The way of taking that is, may it be gone. Whereas the focus on voidness is focused on no such thing as this impossible way of existing. It doesn't correspond to any to how things exist. So these are two quite different types of mind. And you can't put both of them together in one mind, one type of consciousness. We can have different types of consciousness at the same time. We can see and hear, but we want to get method and wisdom together in one consciousness, and both explicit. So that's very difficult. That's not possible in using simply compassion and non-conceptual cognition of voidness. В системе сутры, когда мы медитируем на сострадании, мы сосредотачиваемся на страданиях других живых существ с пожеланием, чтобы эти страдания прекратились. Когда же мы медитируем на пустотности, это то, что касается мудрости, мы сосредотачиваемся на отсутствии какого-то объекта, да, отсутствии невозможных способов существования, что они невозможны, что их не было там с самого начала. И это два совершенно разных объекта сосредоточения, поэтому мы не можем совмещать их в один момент познания в нашем уме, поэтому в сутре сделать это очень трудно, да, совместить метод и мудрость. So, what, you know, we're talking about causes, and when you talk about method, we're talking about a cause for a body of a Buddha, an appearance of a Buddha. So, compassion, etc., will... is very important, and conventional bodhicitta is very important. And we have that implicit, in other words, the object of it is not appearing in sutra. When we focus on voidness, it's sort of underlying and accompanying, but it's not explicit, you know, there, which is what we want to have as a Buddha. So in Tantra, we have a method for putting cause for a body and the mind of a Buddha explicitly in one moment of one type of consciousness. So how is this possible? Сострадание, то есть аспект метода, приводит нас к тому состоянию, когда у нас появляются тела форм Будды и если мы медитируем на пустотность, то в этот же самый момент нам трудно одновременно поддерживать сострадание, потому что у него другой объект, и получается, что у нас не может мудрость и сострадание присутствовать в один и тот же момент в нашем сознании в явной форме. Да, когда мы медитируем на пустотности, сострадание должно присутствовать, но оно присутствует там в неявной форме. Наша же цель в конечном счете проявить и тела форм, и тела мудрости Будды. Для этого и то, и другое, и сострадание, и мудрость, или глубокое осознавание должны присутствовать в нашем уме одновременно, потому что потом у Будды также эти тела присутствуют одновременно. Итак, в тантре существует метод, благодаря которому мы можем совместить метод и мудрость в один момент. Каким образом? So, now it becomes very interesting when we start to analyze.
If we were to focus on the voidness of our ordinary body, for example, our ordinary body is not a cause for the body of a Buddha. So that doesn't work as a method. Это очень интересный момент, если его проанализировать, потому что если мы медитируем на пустотности нашего собственного тела, наше тело не является причиной достижения тел форм Будды, поэтому медитация в данном случае на нашем теле, познавая его пустоту, когда мы познаем пустотность нашего обычного тела, не работает в качестве достижения, в качестве причины достижения этого тел Будды, то есть не работает в качестве метода. And although in Tantra first we focus on the voidness of the ordinary body, and you focus on voidness, and then space-like voidness, and then you arise in the form of a Buddha figure, and then you have illusion-like understanding of voidness, so the voidness of that Buddha figure. That's not exactly what is referred to as having method and wisdom in one mind. В тантре, когда мы сначала... Because there, the understanding of voidness is implicit, it's not appearing. В тантре мы сначала медитируем... What would appear with voidness is a total absence of any appearance. В тантре мы сначала медитируем на пустотности нашего обыденного тела, точно так же. Затем мы медитируем на пустое пространство, которое, это называется медитация на пустотность, подобной пространству. И затем мы представляем, что из этого пространства мы проявляемся в форме Будды, и мы медитируем на пустотность этой формы Будды, которая называется медитация на пустотность, подобной иллюзии. Однако, поскольку это происходит в разные моменты времени, по-прежнему это не является сочетанием метода и мудрости в один момент. So, if we look at the texts, what the texts say is that we want at the time of non-conceptual cognition of voidness, that it says that that mind appears as the deity. So then you ask, what in the world does that mean? Потому что если мы медитируем на пустотность неконцептуально, то у нас не возникает никаких образов или видимости. Тем не менее, в текстах говорится о том, что мы предстаем в виде божества как раз из этого состояния неконцептуального познания пустотности. Как это возможно? Because if it's going to appear, that body of the Buddha, you know, this Buddha figure, it's going to appear with an appearance of truly established existence. Because we're not yet Buddhas. Проблема в том, что если у нас появляется какой-то образ, даже если это образ божества, ему по-прежнему будет сопутствовать вера в невозможное существование, да, в истинно установленное существование, потому что мы пока еще не достигли состояния Будды, оно будет неизбежно появляться. So we can't have explicit, in other words, both appearing body of a Buddha, which could, because it's going to appear as truly existent, and voidness, which is the absence of truly existent. You can't have both, you know, something and the absence of that something appearing at the same time. Проблема в том, что у нас будет появляться образ Будды, но одновременно с этим, хотя мы должны медитировать на пустотность этого образа, на отсутствие его невозможных способов существования, тем не менее, в силу, опять же, привычки, у нас будет появляться цепляние за невозможное существование этого образа, как только он будет появляться. Это проблема, и как бы, как ее решить? So, when I asked my teachers about that, then what they explain is that as you are focusing on voidness, you know, imagining that we have non-conceptual cognition of voidness, at that time, you have a body, don't you? And that body is as a Buddha figure. So it is simultaneous with that cognition of voidness, despite the fact that it doesn't appear. И в тот момент, я спрашивал это у своих учителей, и они ответили, что в тот момент, когда мы представляем, что обладаем неконцептуальным постижением пустотности, стараемся
медитировать на пустотность, у нас уже есть какое-то тело. И в данном случае это тело божества, которое мы представили до этого. И в тот же момент, когда мы медитируем на пустотность, у нас не возникает никакой видимости, никакого образа. And it's not our ordinary body, because that's not a something that is going to be a cause for enlightenment. It's a the body of a Buddha figure. И это не наше обыденное тело, которое не служит основой для достижения просветления. Это образ Будды. And Sirkin Rinpoche used a very down-to-earth example. He said, while you're sitting here and having this lesson, are you wearing clothes? Yes. Are you actually thinking about the clothes that you're wearing and what they look like? Well, unless you're terribly narcissistic, no. Nevertheless, you are wearing your clothes while you are sitting here and meditating or listening. So it's the same type of thing. Сарконг Кринпоче объяснял это с помощью такой аналогии. Когда вы сидите, слушаете учение, одета ли на, есть ли на вас одежда? Да, безусловно. Думаете ли вы постоянно о том, что на вас одежда? Нет, если вы не последний нарцисс, вы об этом не думаете. Но тем не менее, есть ли на вас одежда? Да. И здесь происходит то же самое. So it's like this in Tantra that we practice having method and wisdom together in one moment. Explicit, even though the clothes are not appearing, even though that body is not appearing, but it is explicit in that moment. И точно так же в тантре у нас есть определенный образ Будды и постижение пустотности в один и тот же момент, явным образом, и хотя тело Будды не проявляется, этот образ не присутствует в нашем уме, тем не менее он присутствует подобно тому, как на нас есть одежда, даже если мы о ней не думаем или не обращаем на нее внимания. Because while you are focusing on voidness, you do in fact have that body as a Buddha figure. Потому что в тот момент, когда мы сосредотачиваемся на пустотности, у нас уже есть это тело, а именно тот образ Будды, который мы представляли. So this is very efficient for being able to attain that as a Buddha. Поэтому это очень эффективно для того, чтобы в конечном счете достичь состояния Будды, да, тех же самых аспектов, которые есть у Будды. So there are many, many benefits of working with these Buddha figures, and we can study deeper and deeper if we wish. Итак, у этого метода, когда мы представляем себя в образе Будды, есть много разных преимуществ, и их можно изучать на все более и более глубоком уровне, если у нас есть интерес. So this is in addition to these Buddha figures being infographics that we can weave on all of their arms and legs and faces and so on, all the different realizations of the path that they represent. И это все помимо того, что образы Будды являются инфографикой, то есть графическим изображением различных аспектов постижений, которые нам нужны на пути, которые связаны с многочисленными руками, ногами и другими аспектами божества. So, let that sink in for a moment. Давайте попробуем об этом поразмышлять какое-то время.
Okay. There are in the new tradition of Tantra, so Nyingma is the old tradition Tantras, the Kagyu Sakya and Gelugpa. Gelug are the new tradition Tantras. And in those Tantras, we have four different classes of Tantra. And in the highest class of Tantra, Anuttara Yoga, we are going to work with the subtlest level of mind. That's called the clear light mind. В новой традиции тантры, как вы, наверное, знаете, есть нигма, старая традиция тантры, и есть Кагью Сакья и Гелуг, которые относятся к новой традиции тантры. Так вот, в новых тантрах есть четыре различных уровня, и последний, самый высший, называется Анутара-йога-тантра, где мы медитируем на глубочайший уровень нашего ума, который называется умом ясного света. And there we are talking about how we have different levels of subtlety of consciousness. We have coarse consciousness or rough consciousness or gross consciousness, however you want to call it, which is sense cognition. Then we have our mental cognition, which can be either conceptual or non-conceptual. И сознание разделяется на несколько уровней. Есть грубый уровень сознания, а именно сознание органов чувств, чувственное сознание. Это самый грубый уровень. Далее есть тонкий уровень. Это сознание ума, ментальное сознание, которое, в свою очередь, разделяется на концептуальное и неконцептуальное. And there are levels of subtlety of that, like when we're awake, when we're asleep, when we're under anesthesia, etc., when we're in a coma. Оно может быть более тонким и более грубым, в свою очередь. Оно находится в разных состояниях, когда мы бодрствуем, спим, когда мы под наркозом или в коме. In which the mental consciousness is further and further withdrawn from the body, from sense cognition. Потому что в этих разных состояниях наше ментальное сознание удаляется все дальше, удаляется в глубину от наших сознаний чувств. When we are asleep, we can be woken up by noise, by an alarm clock. When you are under an anesthesia, having an operation, you don't wake up because of any noise. So consciousness is more and more withdrawn. Например, если мы спим, то мы можем проснуться, если услышим будильник или какой-то шум, громкие звуки. Если мы находимся под анестезией, под наркозом, то в этом случае будильник нас не разбудит. So, the most subtle level of consciousness is completely withdrawn not only from sense cognition, but also from these levels of mental cognition, is called the clear light mind, the subtlest level of consciousness. And this is something which continues all the time through each rebirth and through the whole death process and continues into enlightenment as well. And the Buddha has only this type of consciousness. И также есть еще более тонкий уровень сознания, тончайший уровень сознания, который продолжается постоянно. Он еще глубже, то есть он еще дальше находится и от сознания органов чувств, и от нашего ментального сознания. И он, этот более тонкий уровень продолжается и во всех наших перерождениях в сансаре, он продолжается во время смерти, и он продолжается после просветления. И, собственно, это единственный уровень сознания, который есть у Будды. And this type of consciousness has many advantages over other types of consciousness. У этого типа сознания есть много преимуществ по сравнению с другими типами сознания. Because it doesn't make, first of all,
is automatically non-conceptual. Conceptual mind is grosser than this level of mind. Во-первых, он автоматически не концептуален, потому что он тоньше, чем все остальные концептуальные уровни ума. And it doesn't make appearances of truly established existence and doesn't believe in them either. That it corresponds to how things actually exist. So it is more subtle than that. Он не производит видимости истинно установленного существования и также не верит в эти видимости. Он намного тоньше, чем они. But it doesn't necessarily understand voidness. It's not necessarily blissful or anything like that. And it manifests at the time of death. Ему не обязательно сопутствует понимание пустотности и блаженства, например, когда он проявляется во время смерти, этих факторов нет. So death consciousness doesn't have, it's not blissful, doesn't have any understanding of voidness, but it is this most subtle level, it's not conceptual. То сознание, которое проявляется у нас в момент смерти, не познает пустотность, и оно не блаженно, но, тем не менее, это наиболее тонкий уровень ума, он не концептуален. But if we can access that level of consciousness in meditation, then we can make it into a blissful mind, and we can make it as a blissful mind take as its object voidness. And if we can do that, it will automatically be non-conceptual. Но мы с помощью медитации, если мы получим доступ к этому тончайшему уровню ума во время медитации, мы можем сделать его блаженным и направить это блаженное осознавание на постижение пустотности. При этом, по природе этого ума, это постижение будет неконцептуальным. So, this is what we try to do with the practices of Anuttara Yoga Tantra, this highest class of Tantra. And it's on that class where we find Kala Chakra, we find Guhya Samaja, Vajrabhairava, Chakra Samvara, Vajrayogini. All of these are Anuttara Yoga practices. И именно с этим уровнем ума мы работаем в практиках Анутра Йога Тантры, например, в практике Кала Чакры, или Гухья Самаджи, или Ваджрабхайравы, или Чакра Самвары и Ваджрайогини, то, что относится к высшему классу тантры. There are other figures as well, but these are the main ones that are practiced in the Galuk tradition. Есть и другие системы тантры, но это основные, которые практикуют в традиции Галук. Now, there are many methods for attaining access to that clear light mind. We don't have to go into all the different types of methods that are used in Есть много разных методов в Анутра-йога-тантре, с помощью которых мы можем достичь этого тончайшего уровня сознания. Мы не будем перечислять их все. But the point being that if we look at the samsaric situation, remember these networks of positive force and deep awareness under the influence of ignorance, karma, disturbing emotions, etc., that they give rise to uncontrollably recurring rebirth, which means in between each rebirth there's going to be death. And after death there's going to be bardo, which we appear in some subtle form, and there's going to be rebirth. And this is analogous to what happens every time that we go to sleep. Go to sleep, there is a withdrawal of consciousness, similar to not going all the way down to clear light mind, but similar, then we have an appearance in dreams, and then we wake up. So it's analogous. Но если мы посмотрим на нашу сансарную ситуацию, наши две системы, факторы природы Будды, производят неуправляемо повторяющееся перерождение. Мы постоянно перерождаемся, а это означает, что между перерождениями мы умираем, мы испытываем смерть. После смерти наступает различное состояние бардо, где мы проявляемся в тонких формах, тонких телах, и подобный процесс, затем мы рождаемся снова, и это повторяется снова и снова.
Точно так же мы испытываем подобные циклы в нашей повседневной жизни. Каждый раз, когда мы ложимся спать, и хотя у нас, когда мы засыпаем, не проявляется сознание ясного света, глубочайший уровень сознания, тем не менее там идет тот же самый принцип. Сознание уходит от грубых уровней, возникают различные тонкие формы, да, в сновидениях. So what we want to do is to follow a path in our practice, which is going to be similar to what happens in ordinary samsaric type of life, but when we get down to that clear light level, then at least in our imagination, then it's like going down into the basement of a house that has two rooms, and the electricity, stairs going up to one room, and the electricity going up to one room is the samsaric rebirth room. And what we want to do is to go down to the basement and change the circuit, so instead of the electricity and everything going up to that samsara room, it goes up instead the staircase to the other room, to enlightenment. So this is what we do. We want to get down to that clear light level and then change the circuitry, in other words, get understanding of voidness. And of course, there's bodhicitta, which is why we want to go down to the basement to start with. And then we imagine that we arise in first a subtle form and then a gross form, like dream or being awake, or like bardo or rebirth. So, like some самбогакая and нирманакая. И что мы пытаемся сделать? Мы в повседневной жизни пытаемся получить доступ на более глубокий уровень нашего сознания, и можно провести аналогию с созданием, в котором у нас есть подвал или фундамент, подвал, давайте скажем, и две комнаты. Мы сейчас находимся в комнате, где у нас сансара, и есть ступеньки, по которым можем спуститься в подвал. У нас светит свет в сансарной комнате, но поскольку мы обладаем бодхичиттой, мы хотим спуститься в подвал и переключить свет так, чтобы свет светил в комнате, где у нас просветление, и чтобы мы могли в итоге подняться по лестнице, которая ведет в комнату просветления. Переключение представляет собой, символизирует собой в данном случае понимание пустотности. Мы спускаемся в подвал, делаем переключение и поднимаемся в комнату просветления. И когда мы практикуем в тантрической практике визуализацию, мы сначала проявляемся там в этой просветленной комнате в тонкой форме, потом в более грубой форме, да, в форме самбхогакая, потом в форме нирманакая. Точно так же это соответствует различным уровням сознания в нашей повседневной жизни, например, сну и бодрствованию. So we have two stages in a Nutri Yoga Tantra of practice. On the complete stage, we are actually able to generate the subtle winds into the form of these Buddha figures. We're actually doing something which will be the immediate cause for, or creating something which will be the immediate cause for the attainment of the bodies of a Buddha. And on the generation stage, we just imagine that happening. And by imagining it, it builds up causes for it actually to happen with the energy winds, the subtle winds, and for it to, and by practicing with the subtle winds, then we will eventually be able to have that happen with the, on the subtlest level, with the attainment of enlightenment. И в тантрической практике есть две стадии: стадия зарождения и завершенная стадия. На завершенной стадии мы управляем своими тонкими энергетическими ветрами, преобразуя их в образы Будд, что становится непосредственной причиной достижения нами просветления различных тел Будд на самом деле. На стадии зарождения
мы представляем это в своем воображении, мы не делаем это на самом деле с ветрами, мы только представляем, что это происходит, представляем это в своем воображении с помощью определенных образов, что в конечном счете приводит нас к тому, что мы уже учимся управлять своими энергиями и переходим к стадии завершения, к завершенной стадии, где мы работаем с этими тонкими энергиями, и в конечном счете это приводит нас к состоянию Будды. So this is a very brief explanation of how the whole Anuttara Yoga Tantra path fits into what we have been discussing, because out of that, those Buddha nature factors, we can generate all the various features of samsaric rebirth, we can generate all the features of a Buddha figure with imagination, we can generate all of these aspects of a Buddha figure with the subtle energy system, and we can generate all of it in terms of that clear light level as a Buddha. So there are all these levels, and all of this is working on the basis of these Buddha nature factors and its ability to give rise to these things. Вот как можно понять практику Анутра-йога-тантры с точки зрения той теории, которую мы объясняли до этого. У нас есть факторы природы Будды, основа. Они могут приводить или к сансаре со всеми ее различными чертами и аспектами, или та же самая основа, те же самые факторы природы Будды могут сначала в нашем воображении мы можем представлять, что из них возникают различные образы Будды. Затем эти факторы природы Будды могут порождать, могут изменять и трансформировать наши энергетические ветра. И после этого из них же, из этих же факторов, может получиться просветление. And these Buddha nature factors are able to give rise to all of these because they lack self-established existence because of their voidness. Because of that, that means that they can be affected by all sorts of other factors, like bodhicitta, like understanding, correct understanding, like all the positive things that we do, and so on. Because they are not self-established, they are affected by all these other things, and because they are affected by other things, then, dependent on that, we have, as a dependent arising, all these either samsara level, imagination level, subtle energy level, or Buddha level. What these Buddha nature factors will give rise to. So that understanding of voidness as meaning dependent arising is very, very essential for being able to be confident in our practice of what we're doing. And that it will work. И все это возможно. Наши факторы природы Будды могут становиться, проявляться в форме сансары или в форме различных тел Будды в нашем воображении или в подлинном просветлении, благодаря тому, что они пустотны, они лишены самосущего существования или существования по собственной природе, поскольку они находятся под влиянием многочисленных факторов, причин и условий, они не находятся в каком-то статичном, застывшем положении, и в результате взаимозависимого возникновения из них могут возникать разные результаты, да? То есть то, что называется самоустановленным существованием, это как если бы они существовали независимо ни от чего, но поскольку они зависят от многочисленных факторов, и мы можем эти факторы развивать, например, это понимание пустотности или бодхичитта, если мы развиваем эти причины, то и наши факторы природы Будды начинают работать по-другому, и они могут уже порождать не сансару, а сначала различные образы Будд, затем они могут изменять наши тонкие каналы и затем приводить к самому просветлению. Поэтому если мы понимаем пустотность, да, понимаем, что все это возникает в силу причин и условий, если мы понимаем взаимозависимое возникновение, то у нас будет уверенность в том, что эти практики эффективны и приводят к плоду. One last piece of advice for this morning is how do we actually visualize? It's very important to understand what the process of visualization actually is.
И последний совет во время этой утренней сессии. Каким образом нам нужно визуализировать эти образы Будды? Нам нужно понять, как нам практиковать. Because throughout the day we are instructed to imagine ourselves in the form of Buddha figures, imagine everything around us as a pure land, and everybody else being Buddha figures as well. So how do we do that? Потому что в наставлениях мы можем прочитать, что нам нужно, или услышать, что нам нужно представлять самих себя в образе Будды, наше окружение, тот мир, в котором мы находимся, в качестве чистой земли, и остальных существ тоже в виде образов Будд. И каким образом это делать? Well, of course, the most difficult thing is to remember to do that, which means being mindful. Mindfulness is the glue, the mental glue that holds on to, you know, in this case, that visualization and doesn't let go. So we have to remember that's incredibly difficult to do. Конечно, самое сложное – это помнить и вспоминать о том, что нам нужно это сделать. Для этого нам нужен фактор памятования, который подобен умственному клею, который не отпускает, да, который удерживает это понимание или эти визуализации, и мы не забываем, не теряем их из виду, и сделать это очень сложно. But when we do remember to do that, then first of all, we need to understand that this is conceptual, which means that we need to understand how conceptual cognition works. Но если мы вспоминаем и помним о том, что нам нужно это практиковать, то следующий вопрос – как работает концептуальное познание, потому что все эти практики по-прежнему концептуальны. So, conceptual cognition, we have, first of all, a category. A category is static, it doesn't change. And that category is going to be, let's say, Chenrezig. В концептуальном сознании мы оперируем категориями. Категории – это статичные явления, которые не меняются. Примером такой категории может быть Chenrezig. So anytime we think of Chenrezig, it's always going to fit into the same category. We're thinking of Chenrezig, whether it's small, whether it's large, whether how clear it is, doesn't matter. Каждый раз, когда мы думаем о Chenrezige, мы оперируем одной и той же категорией. Какого бы Chenrezig мы ни представили, большую форму, маленькую форму, она у нас в уме расплывчатая или четкая, это не важно, в любом случае мы оперируем одной и той же категорией или концепцией. Like we have a category of dog, and no matter what dog we see, what it looks like, doesn't matter what kind of dog it is, we fit it into that category of dog. Например, мы видим собаку, и неважно, какой она породы, большая или маленькая и так далее, мы относим ее к категории собака. Now, being static, you know, doesn't change, doesn't grow old, doesn't, you know, anything, sort of category. Category has no appearance, no form. So then we have something that represents it, you know, some form that is going to represent it. So we have some form that represents Chenrezig, just as we would have some form that, you know, think of a dog, and each of us has some different mental image of what a dog, you know, to us would look like. У самой категории нет формы, она неизменна, статична, она не стареет, не меняется. Тем не менее, категории соответствуют то или иное изображение в нашем сознании. Это могут быть разные изображения. Например, если вы подумаете о собаке как категории, возможно, в уме у вас появится какое-то изображение, образ какой-то собаки, причем у каждого человека могут быть какие-то свои образы. So, through that category and what represents it, a mental image, a hologram, basically, mental hologram, then we see through that an actual dog, if we're thinking in terms of that example of a dog. И в этом примере с собакой, когда мы смотрим на собаку, мы видим ее посредством категории и посредством нашего ментального изображения, той картинки, которая этой категории соответствует. Я эту картинку, это ментальное изображение называю умственной голограммой. So, visualization. We see with sense cognition are ordinary things that we see.
Otherwise, you know, while trying to visualize yourself as Chenrezig, you'd be hit by a car trying to cross the road. So we see our ordinary, you know, world, and our ordinary selves, but we see it through the mental filter of this concept, this category of Chenrezig, and a mental image of Chenrezig. So it's sort of a mixed type of thing that I see this person, and in my mind, I see them through the filter of a mental image of Chenrezig. Or I think of myself like that. That's how you visualize. Когда мы практикуем эту визуализацию в повседневной жизни, мы продолжаем видеть на уровне сознания и чувств те формы, тех людей, те вещи, которые мы видим. Мы от них не отключаемся, потому что в обратном случае, например, нас может сбить машина где-нибудь на переходе, на перекрестке и так далее. Смысл не в том, чтобы попытаться изменить наше визуальное сознание. Смысл в том, чтобы видеть то, что мы уже видим, через фильтр этой категории и через фильтр этого ментального изображения, этой умственной голограммы. То есть мы воспринимаем то же самое, тех же самых людей, самих себя в нашей обычной форме, но через призму этой уже чистой категории образа Будды, божества, например, Чинризига, и соответствующего ментального образа. So don't try to use your eyes for visualization. That's a big mistake. It's not visual cognition at all. Не пытайтесь использовать ваши глаза для визуализации, потому что мы не меняем, мы не пытаемся изменить свое визуальное восприятие. Most of us certainly don't have some, unless you're looking in a mirror, we're not really thinking in terms of what I look like. What does my face look like at the front of my head? Yeah, I mean, generally, we have no idea what our face looks like, actually. Try to imagine your face on the front of your head. That's not very easy, is it? Мы обычно не видим и не думаем о том, как наше лицо выглядит со стороны, если только мы не смотрим в зеркало. И на самом деле довольно сложно попытаться представить, как там наше лицо выглядит где-то, которое находится на передней части нашей головы, как оно выглядит со стороны. Мы не думаем, мы не удерживаем этого внимания. So it doesn't matter what we're seeing when we're visualizing. The point is not to put a great deal of attention on what we're seeing. Unless you want to cross the street, but if we're just sitting in meditation, then you're not really paying, you know, attention to seeing the wall in front of you. Поэтому нам не нужно. Nevertheless, you're seeing the wall. Нам не нужно уделять слишком много внимания тому, что мы видим. Конечно, если мы переходим улицу, то нам нужно полное внимание на то, что происходит вокруг нас, но если мы просто сидим и медитируем у себя дома, и перед нами стена, нам не нужно обращать внимание на уделять все наше внимание этой стене, или чтобы не находилось вокруг нас. Да, стена будет в сфере нашего зрения, мы будем ее видеть, но наше внимание находится не на ней. But nevertheless, we can imagine. So in our mind's eye, as it were, then we have the image of Chenrezig, of ourselves or of other beings. So that's how you visualize. Мы представляем multi-layer type of thing. Мы представляем себя в виде Чинризига или остальных живых существ в виде Чинризигов в нашем уме, в нашем воображении. Это подобно просто различным уровням, да, уровню, что мы видим, и мы как бы накладываем на это другой уровень того, что происходит в нашем воображении. And then it doesn't matter in terms of, you know, what's in the front of the visualization, what's behind in the visualization. I mean, with your eyes, you can't see what's behind, you know, the back of your head. But in the mental hologram, you can have that, because it's not visual. И тогда у нас не возникнет проблемы, что нам трудно представить что-то, какие-то другие образы, которые находятся сзади нас, потому что нам не обязательно видеть свой затылок, мы его и не видим с помощью глаз, и в данном случае мы делаем это не с помощью нашего зрения, а с помощью нашей фантазии, с помощью нашего воображения, представляя различные образы, и неважно, где они находятся, сзади, сбоку или перед нами. Okay.
Хорошо? Good. So now we have time for questions. А теперь у нас есть время для вопросов. Yes. Could you please tell something about lucid dreams? What would you comment on that? For lucid dreams, remember that we were... do you want to say that in Russian first? Yeah, from the Buddhist point of view. Итак, вопрос в том, могли бы вы сказать что-нибудь об осознанных сновидениях, прокомментировать их с буддийской точки зрения? Remember, we said that just as we have death, bardo, and rebirth, which are analogous to basically dharmakaya, sambhogakaya, and nirmanakaya, in terms of the attainment of a Buddha. Likewise, we have being awake, dreaming, and being asleep, dreaming, and being awake. So during that dreaming process, if we can become aware that we are dreaming, then it is very conducive for two types of meditation practice, and that's what we want to do, is use the lucid dreaming in order to do meditation practice in the dream. Итак, мы говорили о том, что процесс умирания соответствует трем каям. Когда мы умираем, это дармакая, когда мы находимся после этого в бардо, это соответствует самхогакая, и когда мы перерождаемся снова, это соответствует нирманакая. Тот же самый процесс происходит и во время сна. Глубокий сон соответствует дармакае, сновидение соответствует самхогакае, и пробуждение соответствует нирманакае. Если мы умеем осознавать себя во время сновидений, то это может помочь нам в двух типах медитации. So we would want to do our sadhana practice in the dream, because you don't have the distraction of sense consciousness. So doing the visualizations and all the practices of the sadhana would be with much better concentration and much more vivid in the visualization during the dream than it would be while awake. Obviously, you have to be very well trained in the sadhana for it to happen during your dream. Итак, если мы осознаем себя в сновидении, то мы в сновидении можем делать два типа практик. Во-первых, можем сделать свою садхану, потому что в этом случае нас не отвлекают органы чувств, мы не воспринимаем своим зрением и так далее. У нас есть только ментальное сознание, и поскольку мы не отвлекаемся, мы можем значительно лучше сосредоточиться, наша визуализация может быть намного четче всех тех аспектов садханы, которые мы обычно практикуем. Но, конечно, чтобы это произошло во сне, чтобы это было возможно, мы сначала должны очень хорошо потренироваться в практике садханы. And then to do voidness meditation in the dream, both space-like voidness, so, you know, that, though the dream appears to be truly existent, you know, the images, it is devoid of that. So you focus on the absence of that, and then the dream appears again, you know, yourself as the Buddha figure in the dream, that this is like an illusion. Because you are aware that it is a dream, it is much easier to be aware that it is like an illusion. So this lucid dreaming practice is incredibly advanced. If you do it properly, I mean, just to be aware that you're dreaming, so what? You know, so I can fly, I can have, you know, all sorts of fun in my dream. Yeah, that's not the point. И второй тип медитации, который удобно делать в осознанных сновидениях, который легче практиковать в осознанных сновидениях, это медитация на пустотность, потому что мы уже осознаем, что это сон. Мы можем практиковать медитацию на пустотность, подобную пространству, осознавая, что вещи лишены истинного существования. Затем, когда у нас снова начинают появляться различные образы, то мы можем медитировать на их пустотность, подобную иллюзии. Мы осознаем, что это всего лишь образы сновидения, и они нереальны, они иллюзорны. Но, опять же, это очень продвинутая практика, и чтобы практиковать ее правильно,
нам нужен уже определенный опыт в медитации. В самих же осознанных сновидениях нет ничего особо продвинутого. Если мы осознаем, что спим, это просто дает нам возможность для более глубокой практики. Но точно так же, например, мы можем летать или развлекаться в сновидении. And the more familiar we become with the appearances in the dream being like an illusion, that they appear to be truly existent, but they are not, it then will help us to be more aware of that while we're awake. Если мы можем медитировать на пустотность подобной иллюзии, воспринимая все, что мы видим в сновидении, иллюзорным, хотя оно кажется реальным, на самом деле таковым не является, если мы можем делать это в сновидении, то нам намного легче будет потом выполнять эту практику и в бодрствующем состоянии. The most difficult part is initially, the most difficult part of this dream yoga is at the beginning, how to avoid when you realize that it's a dream from waking up. Because usually when you realize that it's a dream, you wake up. So how to stay dreaming without just pretending that you're dreaming, but actually you're awake, that's very, very difficult. И вначале трудность, с которой мы сталкиваемся, как только мы начинаем осознавать свои сновидения, мы просыпаемся. И потом у нас может быть такое состояние, когда мы уже проснулись, нам кажется, что мы спим, но на самом деле мы уже бодрствуем. Но здесь смысл в том, чтобы медитировать, находясь в сновидении, и добиться этого, не просыпаясь мгновенно, довольно сложно. Next question. Следующий вопрос. Yes. Да. As far as I understand, it is recommended first to study the outer tantras, Kriya, Charya, and Yoga tantras, and only then go to Anuttara Yoga Tantra. Nevertheless, mostly we hear the explanations somehow about Anuttara Yoga Tantra, and the question is... Anuttara Yoga Tantra. Yes, Anuttara Yoga Tantra. Nevertheless, if I want to study to begin with the Kriya Tantra and so on, which tantric systems would you recommend to study? Mm-hmm. Of Kriya? I think it's Tsongkhapa who recommends to begin with Kriya, then go to Charya, and then go to Yoga Tantra, and only then to proceed with Anuttara Yoga Tantra. But the problem is that we don't get much information about outer tantras, and we immediately somehow get explanations of Anuttara Yoga Tantra. And then if I personally want to study the previous levels, how to proceed, what to study, which systems. Okay. Russia? Итак, обычно нас мы слышим объяснение Анутра Йога Тантры, высшие тантры, в то время как, насколько я понимаю, рекомендуется начинать с изучения Крия Тантры, затем переходить к Чарья Йога Тантры. И если я хочу изучать, начинать именно таким образом, то какие системы вы посоветуете изучать? Tsongkhapa himself in one of his short texts, in which he sometimes called lines of experience, he recalls his own spiritual path. And Tsongkhapa pretty much studied everything that was available at the time with teachers from every possible tradition. And so he says that he first studied Kriya Tantra, then Charya Tantra, then Yoga Tantra, and only on the basis of studying and practicing these did he really appreciate the depth and profundity of Anuttara Yoga Tantra. Well, most of us don't have that capacity to do that. So if you look at the way that most Tibetans practice, they don't practice just Anuttara Yoga Tantra. They usually practice some sort of Kriya Tantra as well. И Цзонгкапа в своем кратком тексте, который иногда переводит как «строки об опыте», говорит, что именно после того, как он изучал предыдущие типы тантр, он смог оценить глубину анутра-йога-тантры, потому что сам Цзонгкапа учился у всех возможных учителей своего времени, он изучал все, что тогда было доступно и возможно, и продвигаясь сначала от Крия
тантры, через чарья-тантру, йога-тантру к анутра-йога-тантре, он смог оценить глубину последней. У нас не всегда есть такая возможность, но если мы посмотрим, например, на то, как практикуют тибетцы, как правило, они практикуют одновременно и анутра-йога-тантру, и, например, делают также какие-то практики крия-тантры. So it's quite rare that you'll find any Tibetan master who is proficient in charya or yoga tantra, although they would know the theory in terms of the tantra paths. Очень трудно найти тибетского учителя, который бы действительно был экспертом в чарья-тантре или йога-тантре, хотя они могут знать теорию. But in Kriya Tantra, you'll find that almost all the Tibetans will do some sort of Chenrezig practice, that's Kriya Tantra. They will do some sort of Tara practice, especially long life white Tara practice, that's Kriya Tantra. They'll do some Manjushri practice. These are the most commonly practiced forms in Kriya Tantra. Но большинство тибетцев будут делать те или иные практики Чинрезига или тары, в первую очередь белые тары, практики долгой жизни, или манджушри. Все эти практики относятся к крия-тантре. И да, многие тибетцы, их это самые распространенные формы, которые тибетцы практикуют. And although there are Anuttara Yoga forms of Chenrezig and Tara and Manjushri, nevertheless, they will practice Kriya-Tantra forms of them. Then you have to ask them for the instructions. И хотя точно так же есть формы этих божеств и Чинрезига, и Манджушри, и Тары на уровне Анутра-йога-тантры, тем не менее, тибетцы в основном практикуют те формы, которые связаны с Крия-тантрой, и вы можете у них, у кого-нибудь из тибетских учителей, кто практикует, спросить наставления. Now, of course, in Kriya-tantra, they have what's called the stage with signs, the stage without signs, just a name of the two stages. And how many of the Tibetans actually will practice the full path of Kriya all the way to the stages, you know, right before the attainment of enlightenment? That's hard to say. But if they do Kriya-tantra practice, which they all do, it would probably be mostly focused on the stage with signs, which is referring to the equivalent of the generation stage, in other words, the visualization practices. И практики крия-тантры включают практики со знаками и практики без знаков, как это называется. И я не уверен, что многие тибетцы практикуют крия-тантру, достигая с помощью нее последних уровней непосредственно перед просветлением. Не уверен, что они доходят до этой стадии без знаков, которые соответствуют завершенной стадии в других классах тантры. В основном они практикуют визуализации, то есть стадию с знаками, которая соответствует стадии зарождения. Next. Следующий вопрос. The question is about what precisely we refer to when we speak about the third aspect of Buddha nature factors, our ability to get inspiration, uplifting from our teachers. Do we speak about the capacity, the ability itself, or what exactly it refers to? Когда мы говорим о третьем аспекте факторов природы Будды, о нашей возможности почувствовать вдохновение, да, когда наши факторы природы Будды стимулируются, и мы получаем это вдохновение со стороны наших учителей, речь идет именно о самой способности, о нашей возможности почувствовать это вдохновение, или о чем именно? Basically, they say that they just call it a factor as an imputation on the mental continuum that can be affected by you know, so-called inspiration or enlightening influence, sometimes translated as blessings of Buddha. So it's an imputation. Это обозначение, это то, что приписано нашему потоку ума в целом на основании того, что он может чувствовать подъем, что его факторы природы Будды могут быть стимулированы к росту под
воздействием так называемых благословений, да, того вдохновения, которое мы получаем от Будды и так далее. Now, if we want to get terribly technical about that, since I think you like technical things, then we would say we have a mental continuum. We have five aggregates to make that up. We have, as an imputation on that, the conventional me. И если вас интересует техническая сторона вопроса, как мне кажется, то мы можем разобрать подробнее. Есть поток ума, есть пять совокупностей с кантх, из которых он состоит, на основании которых он приписан. В свою очередь, на основании этого потока ума мы приписываем наше обычное обусловленное «я». As an imputation on the conventional me, we have positive force and tendencies. На основании этого обычного «я» мы, в свою очередь, можем приписать нашу положительную силу, различные склонности. And we have it as an imputation on them, we have a network of these. В свою очередь, на основании всех этих склонностей и положительной силы мы можем приписать систему, да, можем говорить о целой системе всех этих факторов. And whether we speak in terms of the network or we speak in terms of the individual items within that network, we can say that this imputation has an aspect of its not yet giving rise to a result. И мы можем говорить об этой системе в целом или об отдельных факторах этой системы, об отдельных ее частях, и можем говорить о том, что сейчас пока еще эти факторы, эти системы не произвели результат, не произвели наше пока еще не случившееся просветление, да, сам факт того, что оно еще не произошло. And an aspect of it, which is the ability to give rise to a result when the conditions are complete. Можно также выделить у этого факта один из аспектов, то, что в принципе существует возможность достичь этого результата просветления тогда, когда все причины и условия будут собраны воедино. And because all of this is devoid of being self-established, all of these things can be affected by causes and conditions. So not only what we do, but also through the enlightening influence of a teacher or a Buddha. И поскольку все это лишено истинно установленного существования, это подвержено влиянию причин и следствий, и условий, это меняется под воздействием причин и условий, и не только с нашей собственной стороны, да, то, что мы делаем, но и с внешней стороны, например, это подвержено влиянию просветленных существ. So, because these forces and potentials have an aspect of the ability to give rise to an effect, and they also have an aspect of imputed on it as an imputation on it not yet giving rise to that effect, they can be affected. So, in terms of the voidness and dependent arising of it, therefore, they can be influenced by enlightening influence of a Buddha. So that's if you want to get a very technical analysis of how it works. Итак, у нас есть все эти факторы. У нас есть их возможность произвести результат в будущем. У нас есть то состояние, в котором этот результат еще не происходит, он еще не достигнут. Но поскольку все это пустотно, все это подвержено влиянию причин и условий, это может меняться. И благодаря этому возможно влияние, в том числе со стороны Будд или учителей, которые могут вдохновлять нас и стимулировать эти факторы к росту. Это если вас интересует такое очень техническое объяснение. You have mentioned about the four bodies of the Buddha, and I listened to these teachings and always have problems with it, get confused, and maybe you can give us some easy example, some maybe analogy or easy way of explanation that I could finally understood this question. Okay.
Итак, вопрос по поводу четырех тел Будды. Это тема, которую я уже много раз, объяснение, которое я много раз слышал, но все равно не могу до конца понять. Не могли бы вы привести какой-нибудь простой пример или простое объяснение, чтобы я раз и навсегда это понял? A Buddha appears in a huge variety of forms. So when we talk about form body, body means, at least you can use this in English, a body of literature or a body of knowledge. So it's a network of many, many things. So the analogy that's used in the traditional texts is that the Buddha is like the moon, and that moon can be reflected in all sorts of different bodies of water. So likewise, a Buddha will appear in each person's mind, you know, in terms of the mental hologram that arises when they perceive the Buddha, in all these different forms, like the moon appearing reflection in all sorts of lakes and puddles of water and so on. So that's the analogy that's used in the text, classical analogy. Будда может проявляться в виде огромного количества разных форм. Если говорить о телах формы Будды, то классическое объяснение, классическая аналогия, которая приводится в текстах, это луна, которая отражается в различных водоемах. И точно так же тело формы Будды может возникать в уме разных живых существ по-разному, в виде тех умственных голограмм, тех ментальных изображений, которые у нас появляются. Вот такая традиционная аналогия приводится обычно в текстах. If you want a more modern analogy, how a website can appear in, you know, thousands and thousands of different computer screens and cell phones at the same time. Мы можем привести более современную аналогию. Мы можем открыть сайт. Or a television show. Television show? Same thing. Television show will appear on many, many different televisions. Например, мы можем открыть сайт, и он появится на экране тысяч и тысяч разных компьютеров, мобильных телефонов, смартфонов и так далее. Везде по-разному, один и тот же сайт одновременно. Или, например, телешоу мы можем видеть на тысячах и миллионах телеэкранов одновременно в разных местах. So the television show that appears on all our televisions is an emanation of, you know, the people in the studio. Мы можем сказать, что телешоу, которое появляется на экране каждого отдельного телевизора, это эманация того первого исходного шоу, тех людей, которые находятся в студии. Modern day example. Так, современные примеры, да? So, next. Yeah. The question is about the term enlightenment. In Russian, it might sound mystical. Also, it might have some technical connotations. Например, this term is used in optics when we make image manifest after making photos. And what is the connotation of this word in English? How it is used, what does it mean, and do you have maybe some alternative translation, like for instance you suggested going in a safe direction for refuge and so on? Well, did you say that in Russian? Итак, вопрос по поводу термина просветление, что в русском он может звучать мистически и также может быть использован как технический термин, например, в оптике по поводу процесса проявления фотографии. Где-то в оптике используется. Вопрос, как он используется в английском, что значит для человека, который слышит этот английский термин, и есть ли у вас какие-то альтернативные предложения, как можно перевести этот термин иначе, например, как вы предлагаете двигаться в надежном направлении, термин движения в надежном направлении для прибежища? Well, I think that it's not so relevant what the English word means. What is relevant is, because the English word, the age of enlightenment,
is also used in terms of the history of philosophy in the West and so on. So it has, you know, weird sort of means, you know, you wake up. But you need to look at the connotation of Tibetan and Sanskrit. So the Sanskrit word Buddha, or Buddhatva, you know, the state of a Buddha, comes from the root which means to be awake. So awake from the sleep of ignorance. So sometimes people translate it as the totally awake one or total awakening, which, you know, is okay, but you can also think of it, you know, I've drunk a lot of coffee and now I'm totally awake. So the Tibetans elaborated on that. Может быть, не столь важно, какова коннотация этого слова в английском, потому что мы, например, говорим об эпохе просветления, да, то есть это термин, который используется в определенном значении в истории философии и так далее. Важнее посмотреть на санскритское и тибетское слово, и в санскритском это слово «бодхи». Right? Well, I'm talking about Buddha. Bodhi comes from the same root. Да, давайте обсудим слово Будда. Бодхи — это то, что происходит из того же самого корня. И это слово обозначает того, кто пробужден. Или иногда говорят того, кто полностью пробужден. В том смысле, что пробудился от сна неведения. И тем не менее, это тоже может иметь какие-то дополнительные, ненужные нам смыслы. В нашем языке, например, мы можем сказать, вот я там напился кофе, и сейчас чувствую себя очень бодрым и пробужденным. So, if we look at how the word Buddha, and Buddhahood just makes the, what should we say, the generic noun at the end of it, with an ending. But if we look at the word Buddha, the Tibetans translated it with two syllables. First means to clear out, they have cleared out, gotten rid of all the obscurations, all the limitations. And the second syllable means that they have attained all the full potential of positive qualities. So this is how the Tibetans translated it. So when I have tried to come up with a, you know, a more precise English translation for the first syllable, clear, so that everything is, it has, both in English, it's cleared out and then it's clear, you know, so functions perfectly. And evolved, so it has evolved fully, you know, the whole potential. So the clear evolved one, so a clear evolved state. But although I have used that in my earlier translations, and sometimes use that in some explanations when the Tibetans will explain each syllable of the word, in general, it's easier to use the word enlightenment when you're actually speaking, so that people understand. И тибетцы несколько пояснили. But enlightenment just means the light has gone on, so it's a little bit of a silly term. Тибетцы несколько пояснили санскритский термин Будда, да, то есть то существительное, которое является производным в данном случае. Тибетцы перевели его с помощью слова, которое состоит из двух слогов, по сути дела, из двух отдельных слов. Первая часть этого слова означает очищение, то, что мы избавились, очистились от ограничений, от заблуждений и так далее. Вторая же часть этого тибетского слова означает развитие, раскрытие, потому что все наши качества полностью развиты и раскрыты. И поэтому я переводил, например, какой у меня был период времени, когда я дословно переводил все слова с помощью, пользуясь теми объяснениями, которые тибетцы сами приводят для объяснения тех или иных слов и слогов. И в этом случае я использовал английские слова clear and evolved, то есть чистый. Clear также может означать ясный, но в данном случае чистый, в том смысле, что это тот, кто достиг очищения от этих ограничений и заблуждений.
и evolved, да, развиты, раскрыты, потому что все наши факторы полностью развиты в этом состоянии, все наши положительные качества полностью развиты. И какое-то время я действительно использовал такой очень дословный перевод, но в конечном счете пришел к выводу, что, может быть, это слишком сложно, и сейчас я просто использую термин «просветление», хотя, да, конечно, у него есть нежелательные коннотации, это звучит так, что там свет включили, что-то связано со светом и так далее. So the Tibetans use this system of translation in which many of the Sanskrit words, they broke up from one word into two syllables, and in order to convey the connotation of the word, the way that they were transmitted and the way that they understood, a little bit similar to how it was done earlier in Khotan, another a Central Asian kingdom that Tibetans had contact with. And as Sergen Rinpoche always said, that you need to be able to milk the meaning out of the term, like you milk a cow, and then you get the full connotation of the word. But on a practical level, it doesn't work to use that in general explanations or in translations, because people are not used to that. So you can use that initially to explain what the word means, but then there is our conventions, and already people are familiar with the convention of the word Buddha and the word enlightenment and these sort of words. So in order to communicate with people who are familiar with this terminology, and in order to be found in Google search, you need to use these conventional terms. Don't know why it is funny, but what will you begin at? I'm sorry. Khotan, Тибетцы, когда они переводили санскритские слова, они следовали тому принципу, который до этого использовался в хатанском языке. С хатанским царством у тибетцев были определенные культурные связи, и они использовали тот же самый принцип. Они брали санскритское слово, разбирали его определение и, например, брали два разных слога, каждый из которых имеет свое собственное значение, и объединяли в одно слово, чтобы передать несколько разных смыслов или коннотаций исходного санскритского термина. И когда я даю какие-то подробные объяснения, да, имеет смысл очень подробно рассматривать контекст и коннотацию каждого слова. Как учил меня Сергон Кринпоче, мы можем надоить смысл из слова, подобно тому, как мы доим корову. Но если мы просто даем общее, простое объяснение, или если мы готовим перевод какого-то текста, то очень сложно использовать эти дословные термины, дословный перевод терминов, потому что люди уже привыкли к определенным терминам, к определенному переводу, есть общепринятые переводы, и чтобы люди поняли, о чем идет речь, важно их использовать, также их важно использовать в Гугле, потому что люди должны использовать, если мы, например, что-то публикуем, да, использовать те термины, которые Google легко может найти, люди через Google могли бы легко найти на сайте. So Google rules all, unfortunately. Так что сейчас, к сожалению, Google всем управляет. Okay, so let's end with the dedication for the morning. Whatever positive force, whatever understanding has come from this, may it go deeper and deeper and act as a cause for everyone to attain the enlightened state of a Buddha for the benefit of all. Итак, давайте сделаем посвящение в конце этой сессии. Мы посвящаем ту положительную силу и глубокое осознавание, которое мы таким образом накопили, тому, чтобы они становились все глубже и стали причиной для достижения просветления всеми живыми существами ради всеобщего блага.